Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Альхамдулиллахи раббил аламин. Хвала Аллаху, Господу миров. Ар-рахманир рахим. Милостивому, милующему. Малики яумиддин. Властелину дня воздаяния. Ийяка на'буду ва ийяка наста'ин. Только Тебе мы поклоняемся и только Тебя молим о помощи. Ихдина ас-сиратал мустаким. Веди нас прямым путем. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Путем тех, кого Ты облагодетельствовал, не тех, на кого пал гнев, и не заблудших. Книга записана по заказу издательства «Умма». Эту и другие книги можно найти на сайте musulmanin.com.